Привет, дамы и господа, с вами снова Артур. Сегодня мы посмотрим игру под названием Our Own Light, то есть наш собственный свет. Так, до инцидента, 24 августа 2007 год. У нас неделя хорроров, про которые я ничего не знаю, поэтому, в общем, может получиться как плохо, так и хорошо. Но так оно выглядит, что может получиться и хорошо. Шо, мать его? Я ребенок? Эй, мамка! Под стол лезь! Я за ребенка играю, я на четвереньках пытаюсь... Я даже подняться не... Чего? Это нормально-то, что эти... Что вообще происходит? Игра, дай мне встать. Это нормально, походу. 25 августа 2017. Здание Фуэнте-Кастирии. Я никогда себя так странно не чувствовал, как в эти моменты, когда я показываю вам хорроры, которые просто могут быть чем угодно. То есть как шедевром, так и полным трэшем. Я считаю, что это может получиться неплохим опытом. Может быть, мы оставим это на постоянной основе, потому что многие об этом просили. Так, найди комфортное место для работы. Окей. Окей. Как ярко. Господи, почему тут так ярко? Между тем, когда я бьюсь головой об стену, я вижу детали. Так может нужно биться головой об стену? А кем я работаю? Что для меня такое вообще комфортное место для работы? То есть... Диван? Работа — это лечь на диван, поспать. Слушай, может быть, я стример или летсплеер? Напомните мне в комментариях еще абсолютно какие-то бездарные профессии. Так, ты направился домой после того, как тебе стало нехорошо и вырубился как раз до работы. 11:30. Слушай, по-моему, неплохой хоррор. Видно так сразу, да, что некоторые хорроры сделаны хорошо. Так, мы будем вставать, нет, родимый? Эй, милый. But I know you won't be able to come, so don't worry. She knows too. She understands. There was something else Oh yeah, by the way, the electricity company failed on us again. The light switches from upstairs and downstairs stopped working, but somehow the lights from our bedroom are still working. So if you're hungry and want to go to the kitchen or something, I left you a flashlight on our closet so you can just... Суть в том... I love you too, baby. Суть в том, что она сказала про то, что дочка уехала учиться сегодня, дочки нет. Жена тоже куда-то уехала и приедет довольно скоро, но не сейчас. В общем, сиди, говорит, один, перебои с электричеством. Проблема, говорит, свет вырубать то наверху, то внизу в нашем доме. Захочешь похавать, говорит, сходи сам. Ничего страшного в темноте нет. Типикал, короче. Типикал жена. Угу. Почему все скрипит? Боже, почему так темно-то? Почему картинка такая темная? Я не знаю, что находится где в моем доме. И я считаю эту
кухню... Ой, кухню, господи. Эту спальню очень некомфортной. Какая-то она вся не очень такая. Опа, здравствуйте. Ого, фонарик. Вау. Я бы сказал, что это довольно большой платяной шкаф. Но нифига себе. Так, у меня батарейки садятся, нет? Так, это ванная комната. Боже, что за противные звуки. Нет, ты знаешь, тут довольно комфортно, наоборот, таки. Хозяев? Какие хозяева? Ну, в смысле... Есть кто в моем доме, кто меня покормит? Дверь не поддается. Тут нам, наверное, ничего не нужно в прачечной. Хотя вот это открывается. Но я не знаю, что я ищу именно. Я не успел прочитать просто, я пытался перевести. В чем суть того, что хочет от меня игра, я пока сказать не могу. Ты знаешь, вот такое расположение домов я видел в миллионе хорроров. Скорее всего, это какой-то бесплатный ассет, на основе которого люди делают свои игры. Так, тут моя дочка обитается. Что я могу сделать? Я ничего не могу сделать. Но фонарик вроде не разряжается. Но это не точно. Ага, тут жена, походу, работает. А кем я работал? Ну, работал. Я так понимаю, что меня отпевать можно, потому что, судя по тому, как все начинается, какие звуки играют, наверное, все-таки все не очень хорошо. Мой MacBook Pro. В доме нет ничего. Что-то капает. Это нормально, что я в доме слышу капающие звуки? Темно. Так, вы не можете открыть эту дверь. Да я не собирался. Платяной шкаф. Я просто пойду на звук, пожалуй. Так, туалет. Не, ну дом сам по себе прикольный. Мне, походу, придется осветлить где-то видео, потому что тут вообще ничего не видно. Чертовщина какая-то. Липстричества-то нет. Джиперс Криперс? Чё, серьезно? Джиперс Криперс. Где ты взял это? Гарри Хансман ведет по радиошоу. Про какое-то здание, которое развалилось до того, как на его месте поставили. Но в том здании, которое мистическим образом развалилось, была девушка, она пыталась оттуда выбраться, но здание рухнуло вместе с ней. Так это и не смогли объяснить. Ясно. Либо я что-то неправильно понял, я на слух не очень хорошо перевожу. Ну, вы знаете. А может быть и хорошо. Закрыто. Может быть, ключ наверху? А зачем мне наверх? У меня нет мотивации сейчас выходить на улицу. В целом вообще. Я просто поброжу по дому. Может быть, я все-таки хавать хочу. Нет, хавать я не хочу. Господи, физика, гравитация, что ж вы делаете? Вы же меня напугали. Это было немного стрёмно. Блин, я такие дома видел в миллионе хорроров. Интересно, почему? Что-то я раньше как-то не задавался этим вопросом. Я даже в VR в какой-то хоррор играл вот с этим делом. Так, где-то наверху есть ключи. Upstairs. А тут ящик не откроется у нас, окей, окей. Ты оставил меня одного? А где все двери?
Открой. Я не хочу туда идти, если честно. Кто стучится там? Я сделал вид, что это нормально. Прямо за стеной. Сейчас я по-быстрому здесь посмотрю, что есть, хорошо? Ты пока не твори страшных вещей. Открывается только один ящик, к сожалению. Это мой телефон. Я бы позвонил в полицию вот прямо сейчас. Ну, на самом деле, телефон работает, как проблем нет. Я не хочу туда идти, я буду отсрачивать. Ну, ты знаешь, мое любимое слово — отсрачивать. До последнего момента. Ладно, пойдем. Здесь ничего точно нет. Кто там? Слушай, походу дверь снизу стучит. Я-то думал, эта дверь стучит. Это дверь снаружи, нет? Теперь ты умрешь. Смайл. Кто там? Кто там? Это довольно криповая хрень. О боже, я привидение. Я привидение. Кто здесь? Охренеть, у меня в доме коридоры. Или я уже не в своем доме? Чё? Кролик? Кролик? Подожди, это та самая комната. А, это... Ты помнишь ту девочку, которая... А, ясно. В самом начале, помнишь? Чё? Это был один из тех хорроров, которые долго запрягают, но в результате ничего не происходит, короче. Я могу сказать, что Карло Си Тежеда. У тебя неплохой задел на будущее, но, блин, это вообще не игра, по сути. Это даже не тизер, это не демка, это просто что-то такое. То есть здесь, по сути, ничего не происходит. Но атмосферу под конец нагнали неплохую. Скажите, те 2 минуты, под конец которой мы шли по всяким местам, где происходило стрёмное, были достаточно стрёмными, но не более того. Еще один плохой инди-хоррор. Ну, не то, что плохой, пойдет, но такой. В общем, увидимся. Я думаю, что это все-таки будет интересный эксперимент. Потому что, блин, по крайней мере, я был абсолютно незамутненным по поводу этой игры. Мне было очень страшно. Ой, увидимся и всем пока.